мои любимые, мои хорошие, доброе утро. У нас сегодня на Чудском шторм, ветер, волны. Вот еще бы вода была теплая. Смотрите, какая красота сегодня у нас, а. Он прям на море похоже, правда? И не скажешь, что озеро. Смотрю я по прогнозу последние солнечные денечки. Ой, мальчишки купались, сейчас видела. Вроде вода теплая, не знаю. Кристина вот что-то не очень рвется. Смотрите, какой простор. Вода какая. Прозрачная, чистая. Но уже прохладно, конечно. Ой, Кристина, балуешься. Совершенно практически пустой пляж. Никого нету. Жалко, как все кончается быстро. Зато здесь вот есть 3 детей. Я за ними давно смотрю. Вон там в воде, видите? Вот. 3 детей на матрацах с кругами. И я сколько наблюдаю, вот я не вижу родителей совершенно. Такие маленькие дети, как вот можно так отпускать, я не понимаю. У нас столько вот этих случаев, что дети тонут, пропадают, и это родители, я смотрю, ничему не учат. Здесь на берегу есть наверху дачи, может быть, они оттуда. Совершенная малышня, и вот они одни. Вон тут. Смотрите, какие маленькие. Если что случится, вот вообще даже нет никого. А так вот пустынно совсем, конечно. Вода блестит, как красиво. И вот интересно, что год назад как раз вот на этих самых местах, здесь на даче, я делала свои первые кадры, я помню. С озера шла с дачи, чего-то там говорила. Эти ролики у меня так на канале первые остались. Я была такая гордая, я думала, я наговорила там минут на 20 или на 40. Когда пришла домой, посмотрела, что там всего 2 минуты этой говорильни у меня было. Как-то ничего не умела, не знала. Вот, и на вот этих самых местах я как раз и снимала здесь свои первые кадры. Год прошел, круг замкнулся. Видите, как все быстро. Все быстро пролетает. И год, и жизнь, и лето, к сожалению, и лето тоже. Снова школа, снова заботы, музыки. Вот эта беззаботность, конечно, кончается, очень жаль. Кристина, кстати, настроена очень в школу, она очень хочет учиться. Это разгильдяйство и вот так вот просто где-то отдыхать, ей уже надоело. Она очень в школу хочет. И надо нам будет уже собираться начинать. Так что вот так вот. Все быстро и скоротечно. Как жалко будет прощаться с этой красотой, уезжать в город, там совсем все другое. Я когда в город приезжаю, меня прямо от машинного смога, от бензина, от этого всего аж прямо в носу щипит. Шумно, кажется, так и воздуха не хватает. Здесь, конечно, рай просто. Смотрите, сколько шишек. У нас здесь везде сосны и море шишек. Ой, сверкает. Ой, красиво. На берегу особо крупного размера вот эти можжевельники. Смотрите, какие огромные. Ягодки на них, конечно, поспели, да? Значит, не вижу ягодок. Полезные такие ягоды. Ой, пахнет как хорошо. Вот, а здесь, когда домой идешь, огромные поля вот таких папоротников. Потом они осенью будут красивые, желтые такие. Сейчас, смотрите, прям ковром. Вот, дачи, я уже говорила, здесь разных типов. Вот такие одноэтажные домики, есть шалаши. А кто-то построил вот такой вигвам, смотрите, прямо из сосен, как огромный шалаш. У них там и с подсветкой.
И все во дворе так красиво. Прямо там вот они, не знаю, что они там делают. Посиделки устраивают или что. Смотрите, какой. Так, в эстонском стиле такой он. Ну и какое же лето без шашлыка. Этот запах, конечно, мясо на гриле не передать вам. У нас, смотрите, два такой вот гриль, печечка, и вот такой мангал. Не знаю, как вы, а я люблю вот куриный шашлык в маринаде очень. Запах. Наверное, лучше даже нюхать, чем кушать, ей-богу. Вот серьезно. Ой, как пахнет вкусно. Давай это попробуем. Давай. Ну, в общем, вот так. Ночи уже темные, осень наступает, лето кончается. Нам очень жалко, конечно. Сидим вот на даче, топим камин. Это, в принципе, наш обычный вечер. Да, так мы вот проводим, любуемся. Кристина очень любит камины. Читаем сказки. Здесь в лесу тихо, но уже очень темно. Мы тоже уже начинаем потихонечку, конечно, собираться домой, в Таллин, да? Кристина идет в 4 класс, хочет уже в школу. Так что вот так вот. Жалко, что все быстро кончается. И Кристина убежала читать сказки. Ну, мы, конечно, еще приедем. Это не окончательно. Здесь очень еще красивый теплый сентябрь. Очень красивая природа осенью. Особенно озеро такое совсем как-то другое. И лес тихий, вот желтый, багряный, тоже красиво. Очень много брусники и даже клюквы. Мы приезжаем иногда. Ну, давно уже, правда, не приезжали. На болотах у нас растет клюква. Вот такая ягода тоже собираем. И брусничку, и ежевику, и малину. Знаете, еще как хорошо вот под осень сидеть. Дождик капает по крыше, барабанит, а у вас грибочки жарятся на сковородке, картошечкой пахнет. Ой, хорошо. А еще к грибочкам хорошо рюмочка чая. Очень подходит. А еще хорошо баньку затопить, да с веничком пройтись, и потом в озеро бегом. Ну, вода уже, конечно, похолоднее стала, но, в общем, еще можно.